Как только специалисты Дрюшковского филиала Укртелекома обнаружили кражу производственного имущества, об этом тут же сообщили в дежурную часть милиции. По улице Энгельса в подвале дома были похищены коммунальные кабеля связи ну, в сумме 118 метров. Как выяснилось, кражу коммуникации связей из подвала дома по улице Энгельса совершил 50-летний дружковчанин. По его словам, именно таким криминальным путем он намеревался поправить свое финансовое положение. Ведь сумма нанесенного им ущерба составила 900 гривен. Открыто уголовное производство по части 1 статьи 185, за что ему грозит минимальное наказание, это 50 необлагаемых минимумов штраф в 50 необлагаемых минимумов доходов, доходов граждан, а максимально это лишение свободы на срок до трех лет. По данному факту, сегодня правоохранители Дружковки проводят досудебное разбирательство. В отношении любителя быстрой наживы инкриминирована статья 185, части 1 Уголовного кодекса Украины.